Доброе утро. Сегодня уже 9 июня. И, как всегда, утром встречаемся у камина, потому что холодно. Мои вон здесь притопали. Сейчас с Бонни пойду гулять. Просто чистила камин, разжигала его. Вот сейчас еще пару полежек положу и пойду с Бонни гулять. Вот такое утро. Холодное опять сегодня. Опять холодное. Ну, солнечно на улице. Солнышко, небо голубое. Сейчас выйдем и посмотрим. Вот выходим. Теперь хоть краечко не шевелится. Сыро. Сыро. Ёжики приходили, нет? Не знаю. Суп вчера им налили. Ели, нет. Ну, кашу всю съели. Кашу, там косточки были. Все полопали. Свежо. Вот такое вот небо голубое. Вообще ни одного облака. Кучу так мы не сожгли. Как ее жечь-то? Да. На даче куча, говорю. Очень много дел. Всегда много дел. Пасется моя коза. Пойду калорифер включу и свет выключу. Вот, облака есть. Смотришь всегда на небо. И улет такой, улетаешь. Люблю смотреть на небо, на облака. Тишка сидит, греется. Он вечером спит в перевозке в этом своем домике. А когда уже здесь становится холодно, он приходит ко мне в комнату. В первую очередь бежит бедный к калориферу, сидит там несколько минут. А потом уже идет ко мне. Ты что, замерз? Взъерошенный такой. Ты тепленький. Здесь уже тепло сейчас будет. Ну что делать? Дачная жизнь такая вот. И холодно еще. Да, еще холодно. Тёма маленький. Да, мы приедем, я теперь еще что-то здесь. Забыла вот щетку. Хотела его здесь почесать. Забыла щетку. Тю, Мася. Вот, сидит, смотрит так на огонь. Ну что, день сурка начинается. Пойдем пить кофе. Пока все здесь у меня горит. Сейчас быстренько нагреется. Очень жарко вот здесь вот на этой лестнице. И самое теплое место. Ну и второй, третий этаж тоже очень тепло. Самый холодный тут первый этаж. Самый холодный. И беседка-столовая. Там тоже холодно. А все остальное, верхние этажи все теплые. Там даже калорифер включать не надо. Если двери открыты, все тепло. Вот. Мы себе делали комнату. Она у нас прохладная. Потому что из-за жары. У нас самая прохладная комната. Когда летом, там прохладно. И вот детская одна, это детская, то есть то, что я показывала, детская комната, которая выходит на крышу, она тоже прохладная. А комната дочери жарко. Там мало то, что труба проходит, еще солнечная сторона. Там жарко. А третий этаж тоже. Там тоже жарко. Когда вот летом жара, туда мы приходили только спать, и то с вентилятором, с открытым балконом, окном,
чтобы все это продувалось. Ну, сейчас такой жары пока нет. Вот так. Сколько лет, сколько сил вложено в этот дом. И очень много недоделок, очень много. Игорь не любил такие, что-то мелкое делать. Он любил масштабы. Много. Что-то большое. Это вот для него. А вот отделка. Вот арки вот здесь вот недоделанные. И одна, вторая. Там вот арки недоделаны. Уж сколько лет, уж давно. Больше 10 лет. Дом мы начали строить этот в 2001 году. Вот. А сейчас уже 18-й. Мы его долго ставили, строили, потом мы долго его отделывали, доделывали, в общем, много было дел. Это все не один, не год, не два, не три, а много. Потом лестница вот эта была, вход был с этой стороны, где стоит пылесос. Потом мы раскрутили туда. Потому что я говорю, зачем мы так сделали? То, что вход там, лестница получается вот так заходить. И, в общем, сделали, Игорь развернул ее в ту сторону. Вот. В общем, это дачный дом. Это не дом не для постоянного проживания. Это дачный дом. А для дачи он нормальный. Для лета. У нас даже такого коридора здесь нету. Сразу дверь и дверь. То есть нет такого вот входить, там коридор, вешалка, как обычно. Здесь такого нет. Здесь все вот первый этаж, весь открытый. Здесь первый этаж около 50 метров. Это почти наша квартира в Москве. Вот. Ну, вместе со столовой. Вот так. Ладно, пошла пить кофе. Вот, решила сегодня сварить щи. Давно не варила. Еще утро, все мои спят. Вот. Иска сидит. Наблюдательный пункт. Куда-то смотрит. И Бонька здесь стоит, попрошайничает. У меня картошку просит. Сейчас отрежет, да. А время всего. Я сегодня встала рано. Время 9 часов утра. А я уже накрашенная, расчесанная. Кофе попила, с вами поболтала. В общем, все сделала уже. Так что варю щи сегодня. На, держи. Куда пойдешь? Здесь будешь есть? Ну, грызи здесь. Ням-ням-ням-ням-ням. У нее ням-ням. Вот мы выехали в Куровское. Я все смотрю на облака. Какие они красивые.
где-то около 7 часов. Съездили мы сегодня в Куровское. Ну, купили всякой всячины. Мы туда, когда приезжаем, всегда заезжаем в Куриный дом. В Москве такого магазина нет. Там, ну, но немного дешевле, чем в Москве. Грудка куриная, крылышки. Там, только там я обычно покупаю. Собачка лается, соседи. Только там я покупаю крылья индейки и варю из них суп. Пойдем вперед сходим. Пойдем? Вот. Так, очень старый магазин. Мы, когда приезжаем, пойдем. Когда мы приезжаем, мы всегда заезжаем в него. Вот. Иришка сегодня, вчера здесь почистила немножко. Это шары. Их и не видно. Купили сегодня краску. Вот такую. Что-то они ее здесь так и оставили. Расцвет эмаль. Покрасить решетку там, где у нас газовый баллон стоит. А потом надо будет перекрыть крышу. Вот, мадам, я сегодня вышла сюда. Как же холодно, боже ты мой. Как же холодно. Ой, да. Вот начало июня. Да, Бонечка? Ой, самолет летает где-то опять в облаках. Такие облака. Ветер и ветер. Но сегодня не обещали дождя. Надеюсь, не будет. И до конца недели тоже не будет дождя. Вот. Банюня пасется. Водиня. Бежит. Что там? Что такое нашла? Что такое? Ветер какой. Вот такие мы купили сегодня конфеты. Вот яшкинская картошка. Мы уже сколько лет покупаем, только покупаем здесь Куровское. Как-то один раз мы покупали в Москве, больше не находили. Вот. Так что, в общем, здесь у нас можно купить, я не знаю. Здесь она стоит, кажется, 230 или 240 рублей килограмм. В Москве она стоит дороже, если она и есть даже. Вот у меня Иришка очень любит эти конфеты. Вот купили целый такой большой мешок. Целый килограмм. Кто любит пирожная картошка, ну вот что-то близко к этому. Не совсем, конечно, но близко. И очень вкусно. Вот. И еще тоже купили. Опять купили зефир. Вот эти сладкие истории. Тоже нам очень понравились. Вот черной смородиной в шоколадной глазури. Вот. Тоже очень вкусные. Ну, как сказал, что мы обычно заезжаем вот еще в Куриный дом. Подкупили там всякой всячины. Потом будем делать вкусняшки на костре. Вот и все. Вот, все, поела? Поела. Что, пришла моя Маша. Да, поела. Холодно везде. Ветер еще такой сегодня холодный. Как-то неуютно. В доме вроде тепло, а все равно. Сколько здесь? Здесь вот сейчас 24-23 градуса. Что-то я так промерзла, что мне холодно. А у камина сидеть даже не знаю. Здесь вот постоянно включено вот это доброе тепло. Но когда на улице не так холодно, они спасают. Когда на улице все-таки вот так холодно, там где-то, наверное, градусов 12, то они не спасают. Приходится включать калорифер. Сейчас он выключен. А вечером надо будет включать его. Где там ходит моя мадам под столом. Вот. Ну, сегодня сделала такой салатик.
Здесь пекинская капуста, крабовые палочки, кукуруза и свежий огурчик. Сейчас все это перемешаю и заправлю майонезом. Немножко посолю. Вот такой будет легкий салатик. Снимать, что здесь его снимать подробно, что его. Здесь ничего особенного такого нет. Зато очень вкусно. Вот. Даже минуты не хватило. То есть минуты много, чтобы объяснить, что и как. Ой, Господи, вот такой салат. Ой. Так что всем приятного аппетита. Ну вот уже вечер, почти 9 часов вечера. И вот так прошел сегодня день. Ну, какой он был, такой день, вот такой вот день. Это мой день, моя жизнь. Один день из. Утро начиналось с камина, а теперь вечер, опять камин. Холодно, очень холодно. Сегодня день был очень насыщен. Ездили в ближний город Куровское. Приготовила обед, ужин. Вот и день прошел. И так каждый день. Там я. Вот. И всем говорю пока. И до новых встреч. Еще раз. Всем счастья, любви, удачи. Вот. Завтра будет день. Завтра будет, надеюсь, новый влог. Ну а теперь всем спокойной ночи и всего доброго. Всем пока. Пока-пока.